Всем привет! С вами я, Диана. И сегодня я буду открывать вот такую коробочку. Мне ее подарила моя подружка. Я не знаю, что там, и не стала ее открывать. Я думаю, что если мне интересно, что там, то и вам будет интересно. Ну и давайте открывать. Так, сейчас я, наверное, поставлю на паузу. Раз, два, три. У меня был вот что было в это в, этой баночке. О, это мы вместе плели с моей подружкой из резины куколку. Так, что-то еще. О, браслет, который мы тоже вместе плели. О, и тут всякие баночки. Капсула. Так, и тут печать. Прикольная печать. Ну-ка, что тут? Вот, вот такая. Вот там печать там не видно. Там темная она. Так, следующая. Вот такая. Вот так. И тут попался магнитик. Следующая. Кольцо миллионер, Ну, я теперь красотка буду. Так, Те... О, а, я одну забыла, надо помнить. И еще одна капсула. И тут вот такой вот золотой щеночек. Вот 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 вот, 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 вот такой вот. Итак, сейчас я поставлю на паузу, и вы потом узнаете, зачем. Раз, два, три. Нажимаю. Итак, сейчас мы на кухне, и неспроста. В этом видео я еще захотела показать вам, ну, типа того, челлендж с моим братом Егором. Давай, Егор, начинать. Давай уже, садись. Итак, мы начинаем. Давай. Мы играем на суефа, кому попадется суефа. Суефа. Су а ты выиграл, что ты выбираешь? Он выбирает сухарик. Только не ешь его, Егор. Ясно, ясно. Хотя положи его, его просто. Съесть. А я должна выбрать что невкусное. Что ты выбираешь мне? Не. Мне что ты выбираешь? Рыбу. А, я люблю рыбу. Не, я не про это. Кости рыбы. Егор, так нельзя, я умру. Короче, ладно, ничего мне не давай. Теперь давай еще. Слушаю. Я беру пелену. Потому что я не люблю их. Не очень люблю. Нет. Суефа. Давай а вот так. ножницу. Ну, давай. Суефа. Су Суефа. Су Опять порезал. Опа. Ты себе чебупелин берешь? Я, я себе беру люблю. кетчуп. <laughs> mm -hmm. Давай. Су Погоди. Суефа. Суефа. Су Я выиграла все. Давай, бери, что хочешь. Сухарик. А, ты бери а, а ты, ты бери, а ты бери, а ты бери, а ты бери, а ты бери кетчуп. А у тебя же. Ну, все равно. Блин, так получается. Нет, ты бери сахар. Сахар, все, давай еще. Я так люблю. Давай еще, еще пять конов давай. Суефа, суефа. Ты меня выиграл. Чебупель. Мне? А себе, а мне что? Соль? Да. Ладно, не соль. Су... Давай, потом возьму. Суефа, суефа. Да ты всегда ножницы показываешь, что ты мне скажешь. Я тебе скажу хлеб. Хлеб. Не напишу этот хлеб. Фу, Егор, у нас один протушен. Ну не надо ничего, конфетку я не люблю мяты. Ладно, мятые. Давай. Дальше. Суефа. Суефа, суефа, суефа. Чего ты мне говоришь? Не, я скучал себе. Нельзя еще один. Давай что-нибудь другое. А, что-нибудь. Эй, тоже одну сделаю. Чего ты убираешь? Сахар найду. Чего? Что у вас тут? Mm -hmm. Мне Ничего нет. не хочу. А хочу я... День да Молоко. Протуши. У нас очень много протуши. Нам должна уже блин говорить. Майонез. Я не знаю, что. Ну, ты сухарик съел. Окей. А я убираю себе вот это. Э, я тоже тебе. Ладно, ты бери себе вот это. А я как проиграл, я вообще не люблю шарики, я только люблю с молоком их. Мой <гас> еще. Ше... А, вот. Он. Давай. Итак, вот на этом мы заканчиваем. На... Это на последний этом... раунд. Да, вот это был последний <связь> раунд. Сейчас мы все это смешаем. Ну давайте мы пока поставим на паузу. Ты Итак, можешь? друзья, вот что получилось у меня, и вот что получилось у Егора. Я буду ждать, пока растворится Мята. вот эта конфетка мятная. Да, и это. Так что мы опять ставим на паузу, ждем где-то 30 минут и опять включаем. Так что... Пока-пока, пока. Сейчас я Ой, меня сейчас вырвет. Игорь, не заходи. На, а то еще на телефон вырвет. Не. -а. <сöring> что, реально, <я? Я не> что Как ты? где? Все. А вкусно. Я прикалист, хотя я отличница. он съел воронцовские сухарики. Ладно. Так, давайте что-нибудь пока поделаем. Что? Осмотрим нашу комнату. Так. Вот это моя кровать, мой стул, все такое прочее. А это моего брат кровать, только его нет пока. А вот этот вот мелкий эгоист, Я мой двоюродный была. брат. Я мой двоюродный брат. Так, это комната моих родителей. Так. И маленькой сестренки. Ну, типа. Того. Это наш сал. Это комната папина папину, потому что мама спит отдельно от папы. А в чем отдельно? Лучше не спрашивай. Так, это туалет. Это ванна. Вот какая красотища у нас. О, привет. Так. Дальше, что вам еще... А, моих питомцев вам покажу. Егора. Я тебе сейчас знаю, какой питомец. Ты мой младший брат. Я тебе сейчас телефон съем просто. Съешь. Съешь. Лен, с включи свет. Да не тут, Егор. Ну, там включи. Я. Вот мой Гоша. Гоша-Гоша хороший. Так, ну а ты еще такой... осталось. Ну угу. Так, и... Марсик, Марсик. А то тебя не видно. Пошли, пошли, пошли. кис Все равно не видно. Да, включи свет. Вот мой Марсик. Где вот мой Марсик. Это мой кот Мартик. И, кстати, я вам не сказала то, что Гоша мальчик и Марсик мальчик. Ну, по именам а тоже понятно. Мальчика? Да. Так. Сейчас давай посмотрим, что у нас там растворилось. Фу, нет, не растворилось. А у тебя уже все это... Ну что, давай пить. И сейчас долгожданное. То, что вы так долго ждали. Ты первая, блин. Нет, да, давай на суефа. Смотрите. Суефа. Суефа. Все, ты я первый. Ну да, давай, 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 давай. Да, да. да, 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 да. я не участвовал. Смотрите. Только Егор, я черпаю. Ты пьешь и пробуешь. Ты что не размешал, как я? Я не могу. Смотри, какая большая. Смотрите. Ешь. Она... Сейчас мы покажем вам. У тебя тарелка меньше. Они все вот такие вот. Ты старший, значит, ешь первый. Я тебе на 8 месяцев съедаю. И вот что, вот, вот, смотрите, вот есть разница или нет? Пишите комментарии. Да, что Давай. Ладно. Я говорю уже, что ты должна первый. Да, ты же должен... Да нет! Да. реально, Егор, покажи. Я реально попробовала очень никогда не делается так, как мы. Потому что это очень <плёк> <плёк> ужасно. Давай я мысль пробовать. Давай быстрее. А то я не могу на, ка... на камере. Чу. Ты делать попробовал. <плёк> <плёк> Чр я шарик и водичку? Как хочешь? Вот. Ты водичку не попробовал. Вкусно? Ага. О, блин, ты ненормальный, Игорь. Что, вкусно? Ну, молодец, молодец. Я же сахар туда добавил. Молодец, а я нет. Попробуй мой. Давай попробую. Я твой, ты мой. Дядя, я только водичку. Окей. Все равно чувствуется мятый Гор. Фу, я тоже тебя... Ой, нет. Фу, блин, я... Я попробовал, фу. Как? Вкусно. Да, Егор, все вкусно. Только когда ты это ешь, надо заедать вот этим. так надо попить, а то меня сейчас вырвет реально. Чтобы не чувствовалось вот это... Ага, у меня очень чувствуется мята, соль и кетчуп. А мне как будто не почувствовать, когда я mm. тво попробовал. А ты именно у меня намного <звук> говнястей. Итак. Потом вырушим. Ну на этом мы заканчиваем <звук> наш видео. Как вы заметили, у меня вот это видео больше, чем все остальные. Потому И... что... До скорых встреч. Пока-пока. Егор. Егор, какой ты некультурный. <сORged> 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 Все. Пока-пока-пока. <Ой>, Всем пока. пока, пока!